оседлать волну – это самое главное в кризисной ситуации. Получилась новость, что на юге Москвы сгорела лаборатория инвитро. Через 2 часа РЕН-ТВ написал, что взорвалась. И вдруг Гарик, по-моему, Мартиросян такой: тихо, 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 у Саши пришли анализы из инвитро. А у него там просто листочек красным весь исчерканный лежал. Если мы в релизе или в нашем сообщении дадим мясо, дадим комментарий, дадим полную раскладку, ответим на незаданные еще вопросы, они с удовольствием это напишут. Сокращаем персонал в килограммах. Мы распространили релиз, то, что департамент маркетинга инвитро сократится на 15%. Это вызвало автоматически внимание СМИ. И только во втором абзаце мы рассказывали, что он сократится не в количестве, а в килограммах. Добрый день, меня зовут Тимур Османов, вы смотрите программу «PR-директор». Сегодня у нас в гостях руководитель пресс-службы компании «Инвитро» Дмитрий Харпунов. Дмитрий, добрый день. Добрый день, Тимур. Дмитрий, расскажите, что входит в ваши обязанности как руководителя пресс-службы, чем занимается пресс-служба компании «Инвитро»? Мы скорее говорим про группу компании «Инвитро» в данном случае, потому что довольно большой портфель брендов есть у группы «Инвитро». Но в основном, конечно, мы сфокусированы на бренде «Инвитро», на его представлении в Российской Федерации в большей степени. Мы очень помогаем коллегам наших других стран. Но в основном мы развиваем узнаваемость и присутствие бренда «Инвитро» в России и делаем это совершенно классическими пиар-инструментами и другими способами, которые сейчас приходят к нам. А сколько человек занимается пиаром? У нас всего 3 человека в пресс-службе. Моя коллега, менеджер, и наш младший менеджер. Всего 3 человека на все регионы. Какие в основном инструменты вы используете на сегодняшний день? Если серьезно говорить, в 2017, 2015, 2016 году, я вспоминаю, в 2016 году мы сделали большую реформу деятельности, пиар-деятельности компании. У нас появился новый директор по маркетингу и коммуникациям в компании Антон Буланов, и была проведена реформа маркетинговой деятельности «Инвитро» и, в частности, коммуникационной тоже. Если раньше «Инвитро» работала, во всяком случае, пресс-служба «Инвитро» работала с точечными запросами, с комментарийной программой, то есть делала такой очень классический, устаревший, старомодный пиар медицинской компании. Есть очень большая проблема, она есть у всех брендов. Там достаточно вспомнить рекламу Йота в этом году, да, которая называется «Белый шум». И все коммуникации очень похожи. Там рекламе в нынешнем в ее виде там больше 100 лет. А если брать просто историю человечества, то рекламе там уже можно к 1000. И люди, они очень привыкли к классическим сообщениям, которые из года в год, изо дня в день, каждую минуту они видят. И все пытаются от этого отстраниться. Очень много информации. Люди хотят закрыться, они хотят это мимо себя пропустить и ни в коем случае не замечать, потому что им тяжело. Они перенасыщены информацией. А если мы, скажем, добавим сюда медицинскую отрасль, то здесь еще появляется тоже маркетинговое понятие «отрицательный спрос». Человек о медицине думает только в тот момент, когда ему уже очень плохо, и он хочет уже как-то себя спасти. Есть такие люди, это замечательные, святые, я бы сказал, люди, которые вовремя все делают, следят за своим здоровьем, проходят профилактические обследования, но в массе своей, конечно, человек этого видеть не хочет. И в 99% случаев он приходит в медицинскую компанию, когда ему плохо. Что это означает для бренда? То, что любой приход к нам в медицинский офис, для него это эмоции негативные. Конечно, поэтому мы с этой стандартной коммуникацией не решали ни первую задачу белого шума, ни вторую отрицательного спроса. Поэтому этого надо было все перестраивать, переходить к более современному подходу к пиар-деятельности. Мы перешли на проектный подход.
у нас осталось довольно небольшое, очень классическая операционная деятельность, там комментарийные программы спикеров, какие-то ответы на запросы журналистов. Это, конечно, исключить невозможно. Это база, с которой в любом случае надо работать. Но в остальном мы перешли на проектный подход. Мы каждый год адаптируем и создаем новые коммуникационные темы. Эти коммуникационные темы, естественно, выходят из задач бизнеса. Поэтому, естественно, мы общаемся с бизнес-подразделением, и задач акционеров компании, и задач основателя генерального директора компании. И мы создаем этот список коммуникационных тем, строго которому соответствуем в течение года. Но если не случается никаких новых вызовов и новых обстоятельств, тогда они могут добавиться. И под каждую тему мы создаем довольно большое количество в течение года различных проектов. Ну, в нашем понимании проект – это не какой-то там один спецпроект СМИ, а какая-то более глобальная история, которая раскрывает тему. Она может включать там несколько спецпроектов, несколько интервью, несколько интегрированных проектов, потому что, конечно, в нашем случае мы очень тесно связаны с маркетингом и в такой сцепке идем. Ну, я понимаю, это такой контент-маркетинг, то есть коммуникационная тема – это какая-то проблема, связанная со здоровьем, вокруг которой вы свое позиционирование выстраиваете. Не только. Ну, например, наша основная тема это ценность лабораторной диагностики. Потому что там основа бизнеса инвитро. Инвитро сейчас медицинская компания, у нас там больше 1000 врачей, у нас появляются медицинские центры, у нас будет развиваться медицинская компетенция. Есть уже сейчас 3-й открылся диагностический центр, в котором не только лабораторная инструментальная диагностика, но еще и прием врачей. У нас есть несколько медицинских центров. Мы приобрели сеть Лечу, которая консолидирована под инвитро. И будут развиваться медицинские услуги. Но основа бизнеса – лабораторная диагностика. И когда мы говорим там коммуникационная тема ценность лабораторной диагностики, это не значит, что мы идем в СМИ и говорим, что лабораторная диагностика ценная. Ни в коем случае. Там, наверное, самый яркий проект в этой теме – это наша акция, которая вот второй раз повторяется «Не жди дедлайн». Она вроде бы история про здоровый образ жизни. Вот это вот слова, которые запрещены. Просто нельзя это произносить. Здоровый образ жизни, там вот это все. Не. Она, в общем, призывает людей следить за своим здоровьем. Делает это немножко наоборот. Потому что она позволяет людям, проявив себя, показав пример, самим начинать говорить эти слова, потому что слова от бренда их никто не воспринимает, вот белый шум. А слова от людей, они совершенно по-другому воспринимаются, и люди готовы прислушиваться к людям, которые для них авторитеты, которые друзья, товарищи, просто они читают человека в Фейсбуке или там ВКонтакте. Это важно. Но, в принципе, это скрининговый тест, состоящий из набора анализов. И люди понимают то, что основа диагностики – это диагностики в целом, основа постановки диагноза, основа, в принципе, доказательной медицины – это лабораторная диагностика. Очень же много непонимания, что такое современная лабораторная диагностика. И сколько угодно мы можем снимать фильмы «Путь пробирки», сколько угодно выкладывать роликов, как выглядит современный лабораторный комплекс. Нет, человеку не интересно, человеку интересно про себя. То есть вы находите каких-то лидеров мнений и через них эту тему продвигаете? Да, это может быть лидеры мнений, там вот блогеры, журналисты, просто какие-то известные люди. А может быть целое профессиональное сообщество. Вот с акцией «Не жди дедлайн» получилось то, что лидером мнений становится профессиональное сообщество людей, которые, в принципе, они должны подавать пример, они занимаются коммуникациями, и они любят это дело, потому что, мне кажется, человек, который не любит заниматься коммуникациями, он в профессии не останется никогда, потому что это работа только отчасти, это, конечно, жизнь и потребность высказываться, потребность что-то делать, и большинство людей, даже занимаясь корпоративным пиаром, они все равно думают, что они делают что-то, вот я про себя точно могу сказать, в инвитро это
очень легко ощущать, когда ты понимаешь, что ты делаешь пиар-компанию, но ты несешь благое, доброе, вечное, там, разрушая мифы, создавая какие-то новые условия. И выбрав такую отрасль, которая сама себя так позиционирует, сама себя так считает, мы получили отличный, просто великолепный результат уже второй год. Люди действительно начинают задумываться. Мы потом в прошлом году снимали ролик, люди просто приехали к нам рассказать. Там столько инсайтов у каждого человека, там столько мотиваций, почему он пришел на акцию. Это было очень интересно, потому что у каждого своя история, у каждого свой какой-то путь, который привел его к правильному поведению. А насколько вот легко встраивать во все это бренд, да? Особенно если мы говорим про средства массовой информации. Они с удовольствием берут интересные темы, но не очень с удовольствием вставляют туда логотипы и названия брендов. Ну, на самом деле, конечно, да, мы понимаем, я всегда очень веселюсь, и очень мне, честно говоря, смешно наблюдать, когда даже у вас, по-моему, уже в программе, я смотрю, люди начинают говорить, что пиар должен быть без денег, с нулевым бюджетом. Ну, ребят, вы уже в компании, как минимум, там у вас 1, 2, 3, 4 сотрудника в пиар-отделе, значит, уже не нулевой бюджет. Уже давайте не рассказывать сказки. Или там какой-нибудь человек, не буду называть компании, зачем это, но вот у него бренд компании очень известный. Но бог с ним, с брендом, в этой компании есть образы и персонажи, там, киношные компании, например, которые стоят миллионы рублей, а если не долларов. И когда человек говорит, а мы не тратим на свой пиар, у нас партнерские проекты всегда идут бесплатные. Ну так подождите, ваш персонаж стоит миллионы долларов. Что вы, а что делать Северстали? У них есть персонаж Северсталь, за который партнерская интеграция, например, заплатит миллионы рублей? Ну, нет. Поэтому, конечно, если вы хотите, чтобы ваш бренд звучал там, с определенной частотой, вам в том числе придется вкладываться деньгами. Но заставить людей говорить, СМИ, вернее, заставить говорить о вашем бренде тоже можно. Есть несколько путей. Один плохой путь, когда случается, например, какая-то кризисная ситуация. И кризисная ситуация – это плохо, ну, для компании всегда. А с другой стороны, это отличная возможность, кому война, а кому мать родна. Это отличная возможность рассказать о своей компании. Потому что уж тут точно СМИ тебя назовут, потому что, как же иначе? И если правильно воспользоваться ситуацией, правильно провести по всем этапам и выйти из антикризисной коммуникации в плюсе, то, пожалуйста, узнаваемость бренда и даже положительные ощущения от него могут возникнуть. Но этот путь, который вызывать уж точно самим не надо. Случилось, отработали. Мы знаем историю с авиакомпанией «Победа», которые презентуют как бы свою концепцию, что они сами вызывают такие истории. А им и вызывать не надо. Там каждый день их сотрудники вызывают эти истории. И концепция управляемого негатива меня очень смущает. Потому что безальтернативность может быть. У «Победы», мне кажется, нет ситуации безальтернативности. Можно выбрать и другого авиаперевозчика. Также и у нас нет ситуации, что мы единственная компания. Да, мы первая, да, мы самая большая, да, мы с гигантским отрывом там, по количеству офисов, выручки, всего-всего от своих конкурентов. Ну и что теперь, сидеть ровно на месте? Ну тогда мы в какой-то момент, может быть, даже быстро станем не первыми. Второй случай, если от негатива уйти, управляемого или неуправляемого, то здесь нужно, конечно, дать какую-то ценность для средств массовой информации о вас говорить. Чем-то надо зацепить. И, в принципе, можно это делать. Это не будет каждый день. Но вполне возможно какой-то порядок действий к этому приведет. У нас, например, это то, что, в принципе, называется top of mind. То, что вспоминается первым. У нас очень много таких историй. Вот я сидел как-то в субботу, еще вот вторая реинкарнация на Первом канале, прожектор Пэрис Хилтон.
Сижу, посмотрю, и вдруг Гарик, по-моему, Мартиросян такой: тихо, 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 у Саши пришли анализы из инвитро. А у него там просто листочек красным весь исчерканный лежал. И Светлаков продолжает историю: посмотрите, у него там еще все красным отмечено. То есть люди не просто вспомнили инвитро, они еще прекрасно представляют, как выглядят наши бланки. И это было совершенно неожиданно, и настолько это было естественно, что там Первый канал это упоминание бренда даже вот не вычеркнул, не убрал. Потом, это вот история про то, что мы были первыми, и здесь просто не упустили эту ситуацию. Но можно и создавать такие вещи. Например, когда 2 года назад мы сделали первую акцию «Осенний букет» на 3 инфекции, передаваемые половым путем. Каждое название. И слоган был «Букет, который никто не хочет». Мы, честно говоря, ничего не ожидали. Мы изучили весь международный рынок, что делается в мире. Мы увидели, что в мире ничего не делается с частными медицинскими компаниями, и государственными медицинскими компаниями ничего не делается. Делается только общественными организациями и какими-то государственными программами. И все инсайты, их там буквально 3. Это то, что они могут протекать бессимптомно, и человек никогда может не узнать, а потом будут последствия. Второе, то, что это не больно и не стыдно. Вот для нашей страны это очень важный инсайт. И третий, то, что нужно... то, что это приводит к бесплодию. Это тоже очень болезненная, конечно, история для людей. Вот мы посмотрели на это все и решили, что мы не будем очень резко, нельзя с нуля сразу в карьер. Поэтому, на наш взгляд, мы сделали очень безобидную, миловидную акцию про осенний букет. И там были такая очень все культурно, чинно. Мы взорвали вот одним движением, просто публикацией об этой акции в соцсетях и на нашем сайте интернет. У нас писала Лента.ру, там где-то 25 изданий написала, федеральных только. Ксения Собчак в своем инстаграме опубликовала там нашу смс-ку с этой акцией. И это, мы чего только не получили в личные сообщения. Нас хвалили, нас ругали, нас проклинали, нас писали, что мы великолепны, гениальны. Но мы этой эмоции, честно говоря, не ожидали, потому что мы сделали первый маленький шаг, но на фоне отсутствия этой темы это вызвало большой интерес. Потом мы сделали акцию по рублю хламиде, уже посмотрев на определенный хайп. И там был такой мужик с топором, который летел бороться с хламидиями. А здесь нам писали то, что хламидия нельзя порубить топором. Мы такие думаем: ой, как это интересно, а мы не знали. И это, конечно, каждый раз удивляешься, то, что там элементарную игру слов могут не понять по рублю, потому что это за рубль был анализ. Хорошо, окей, сделали дальше. Потом была у нас совершенно невидная, такая длинная полугодовая акция совместно с Дюрексом «Возьми под контроль». Она была абсолютно для людей социальная. 3 инфекции за 1 рубль по всей стране. Федеральная большая акция с большой рекламой от Дюрекса. Все было очень чинно, благородно. Но понимаете, в чем дело? Там хорошие результаты, все замечательно, но она не цепляет. Человек, возьми под контроль, это долгие согласования, совместный же проект. И нет такого эффекта, она неинтересна. Потом мы продолжили этот путь, но сделали его уже немножечко более человечным. Это была акция как раз этой весной «Серьезные отношения». У нас там было на плакате и на всех кей-вижелах олимпийский чемпион Легков. Мы подписали просто, когда случилось с непоездкой на Олимпиаду наших спортсменов, 4 олимпийскими призерами, которые не попали на последнюю Олимпиаду. Мы подписали контракт. Это тоже был такой ход поддержки с нашей стороны наших великих спортсменов. И эта акция была гораздо лучше, потому что здесь есть посыл. Серьезные отношения должны быть с открытыми глазами. И там они сидели друг напротив друга с завязанными ленточками. Она сработала, она очень успешная. И начался чемпионат мира.
И в середине чемпионата по всему Фейсбуку, телеграм-каналам, чатикам разносится самопальная реклама, ну не пародия на рекламу, инвитро, акция «Мундиаль». И там какой-то, я уже сейчас не помню, ЗПП, там все, причем там с ошибками это все написано. И чемпионат закончился, а проблемы могут остаться. То есть какая-то такая вот самопальная реклама, очень криво, косо сделанная, ну, потому что человек там в каком-то очень простом редакторе. Но так как у нас был вот этот длинный путь, по которому я сейчас так немножко нудно рассказывал, все поверили. Просто всех взорвало. Там были дикие обсуждения, какие-то истории. Кто-то опять нас хвалил, кто-то ругал. Мы ничего, мы ни при чем. Но понятно, почему там не напишешь ни одно имя нашего конкурента, не сработает. А написали наше название, наш бренд, и это начало работать. Но тут уже мы такие думаем, ну, хорошая же идея. Посыл-то верный. Почему нет? Но мы никого не осуждаем никогда в жизни. Это не наше право и не наша компетенция. Нам это не нужно. Мы вообще относимся ко всем с глубоким уважением, ко всем нашим пациентам. В личные дела мы ни в коем случае никогда лезть не будем. Мы просто должны предоставлять качественные услуги. И поэтому, когда на стадионе показали это замечательное трио прекрасных людей в кокошниках, мы решили в честь, там как раз наша сборная победила, еще не вылетев с турнира, сделали один день акцию с кокошниками, кокошники в инвитро. И если ты придешь в медицинский офис в кокошнике, 50% скидка. Конечно, такие акции с такой сумасшедшей дисконтом не могут быть длинными, но вот один день мы проанонсировали ее. Приходили? К нам пришли, у нас даже очередь выстроилась, причем симптоматично она выстроилась напротив офиса Яндекса, где стояли люди за колонкой. И у нас люди в кокошниках. У нас их было, конечно, меньше, но они были в кокошниках. Это было намного колоритнее. И очень много, вот опять как попасть к СМИ, это все, очень много внимания к нам приезжала «Пятница», «Россия-1», телеканал «Пятница», «Россия-1», куча СМИ, зарубежные даже СМИ об этом писали, потому что вот этот ситуативный маркетинг тоже работает, и тоже никто не будет убирать ваш бренд, так же, как вот с осенним букетом. Вот сейчас мы, прошло 2 года, у нас там длинный путь, мы решили то, что мы осенью еще в разгаре, поэтому мы вернем нашу любимую акцию «Осенний букет». Она будет теперь называться «Осенний букет возвращения». И слоган в этот раз не другой. Слоган в этот раз «Мне нравится, что вы больны не мной». По-моему, тоже замечательный посыл. Не могу, раз уж упомянули кризисные ситуации, не могу не обсудить ситуацию с вирусом Петя, ситуация, которая, в общем-то, для вас послужила, в общем, тоже, с одной стороны, кризисом, с другой стороны, возможностью себя проявить и о себе заявить. Расскажите. Из первого источника. Из первого источника, да. На самом деле, действительно, вирус Петя, это была, с одной стороны, очень большая боль для компании, потому что мы выпали практически на неделю с нормальной трудоспособности. А с другой стороны, это был очень своевременный, на мой взгляд, сигнал и такая проверка на прочность. Потому что сейчас мы доберемся до коммуникаций. Мы рассказывали много раз, что весь топ-менеджмент уехал на стратегическую сессию, был не в стране, а компания сорганизовалась за 2 часа. То есть в 14:15 произошла кибератака. Так как у нас единая сеть на все 5 стран, 6 даже уже стран, присутствие, все соединено в единую, очень сложную, уникальную информационную систему, потому что таких компаний, предоставляющих подобные услуги, в мире нет вообще такого размера. Поэтому с нами интересно работать, в том числе и поставщикам. И это моментально произошло у всех сразу. Но вот буквально за 2 часа мы сорганизовались, у нас появились
рабочие чатики, у нас появился единый канал коммуникаций, где все службы, все подразделения, технологический департамент, IT-департамент, все там, руководители кураторов, медофисов, региональные директора и пресс-служба в том числе, все были в одном, вот в этом информационном поле. Что это для нас дало? Для нас в данный момент, в тот момент, дало уникальную возможность не мучиться сбором информации. Мы видели всю картину. То есть, как вот бегущая строка идет, надо было постоянно просто это отслеживать. И здесь очень важно, когда происходит кризисная ситуация, это я руководителям компании обращаюсь, дайте свободу и волю пресс-службе, потому что если она у вас есть, и вы, то вы ей должны доверять. Вот в этот момент вами публичными коммуникациями должна руководить исключительно. Так должно быть всегда в принципе, но в такой момент особенно. Никаких долгих согласований быть не должно, никаких там 3-часовых задержек с выпуском информации быть не должно. Нет у вас этого права, нет этого времени. Когда мы сорганизовались, и когда у нас все было понятно за 2 часа, и было понятно, мы еще не знали, насколько, как быстро мы сможем восстановиться, но мы понимали, то, что точно какое-то время это займет. Так как у нас клиенты наши замечательные, они все-таки приходят с важной, то есть мы же подаем информацию, и они к нам приходят за важной информацией, мы не имели права их не информировать, потому что это точно бы их коснулось. Поэтому мы сразу же собрали всю эту информацию, сделали пресс-релиз подробный, с честным, объективным объяснением, что у нас произошло. Мы не стали кривить душой, мы не стали ничего выдумывать того, чего не было. Мы написали все как есть. Но сразу же просто честно, открыто заявив людям то, что их волнует больше всего. У нас интимный вопрос здоровья, поэтому это персональные данные. И то, что они не пострадали, никто ничего про вас не узнает. Это было известно нам абсолютно точно. У нас это отдельно. Сервера, которые не пострадали, это все было известно. И второе, то, что тот биоматериал, который люди уже сдали, он доставлен и будет доставлен в лабораторные комплексы, и его исследования проведут. Основная проблема то, что мы не могли выдавать результаты. Вручную это делать невозможно, у нас 30 тысяч пациентов в день. А автоматически это нельзя было делать из-за того, что пострадали системы. Так и дальше мы и вели в течение 1,5 недели нашу коммуникацию, ежедневно, честно рассказывая, что у нас происходит. Причем мы это делали быстро, а так как больше об этом никто не рассказывал, пострадало очень много больших компаний. Мы знаем эти компании, которые пострадали, потому что есть обмен информацией, мы общаемся с Microsoft, с Cisco и другими, но они имели возможность, они не так публичны, их бизнес не так напрямую связан с клиентами. Они имели возможность об этом не говорить. Мы эту возможность не имели, но СМИ очень интересно, что же произошло, и когда появляется компания, которая постоянно выдает информацию, они с удовольствием это публиковали. Просто мы этой волной управляли. Мы в нужный момент подключили персонально нашего основателя, генерального директора, потому что в такой момент личные слова человека, который это все создал, стоят гораздо дороже, чем обезличенные комментарии пресс-службы и даже там пресс-секретаря или директора по маркетингу вызывают не такое эмоциональное отношение, как слова человека, который создал и болеет душой за свое дело. Поэтому мы в нужный момент это сделали. Мы прошли все пути очень четко, круглосуточно работая, отвечая всем, кто нам звонил, всем, кто нам писал, потому что одно страшное слово в такой ситуации: пресс-служба отказалась от комментариев, или до пресс-службы не удалось дозвониться, или пресс-служба не взяли телефон, не ответили на письмо, для читателя означает ровно одно: им есть что скрывать.
Они не хотят рассказывать правду. Этого допускать нельзя. Да, значит, не спать. Ну, меняйтесь. Если я вы... хотел спросить, как вы втроем справились с такой Как мы войной? втроем, мы в одиночку справились. Потому что как в одиночку? На Кипре директор по коммуникациям отвечал, где была стратегическая сессия, давал комментарии. И в Москве комментарии именно в пресс-службе давал я. Плюс наши друзья большие из СММ-отдела вели на себе гигантскую работу по работе с отзывами и с обращениями, потому что их было очень много. И группа работы с отзывами, которая работала с клиентами по всей стране, это отдельная тоже служба. Но если говорить именно про СМИ, то вот это было лето, отпускной сезон, и вот мы там фактически вдвоем с этим справлялись, директор да я. Ну а что, спали 4 часа оба. Ну, вот телефон, он вот разрывается, тебе второй звонок, перезваниваешь на тот, который не смог ответить, потому что отвечал на другой. Ничего страшного, такие случаи происходят нечасто, и к ним нужно быть готовыми. А самое главное, мы додержали информационное внимание к нам до того момента, когда у нас все наладилось. И за это время мы успели рассказать, что мы информационно зависимая компания, IT-зависимая. Мы донесли людям то, что наш бизнес, он информационный, да, медицинский, но мы даем информацию. То, что мы по всей стране были регионы, в которых наш выход из строя просто практически породил коллапс, потому что никто не смог, то количество пациентов, которые к нам проходят каждый день, их не могли обработать другие компании. Нам помогали, и, кстати, очень хорошо себя повели наши конкуренты. Да, мы все конкуренты, но они предлагали помощь, они делали все, чтобы как-то мы восстановились. Они не пострадали, да? Они... насколько мы знаем, там на эти компании атака была через 18-19 часов. К этому времени Microsoft выпустил обновление. То есть они успели, у них была вот эта подушка по времени, которая помогла им с новыми обновлениями защититься от этой истории. Мы попали почему-то в первую волну. Не знаю как, здесь никаких теорий даже строить не надо. Так получилось. Так получилось, значит, надо так работать и делать так, чтобы больше этого не произошло. У нас проведена большая реформа деятельности по защите информационной безопасности компании. И следующие атаки, насколько я знаю, отражены. И это совершенно не означает, мир стремительно развивается, все эти киберугрозы. Это не означает, что такого может больше никогда не повториться. Но я точно знаю, что коллеги делают все, чтобы этого больше никогда не было. И просто все меры предосторожности. И мы с пониманием к этому относимся. Иногда нам тяжело, потому что слишком много кордонов защиты. Там постоянно приходится писать: откройте вот все, пустите вот сюда. Но надо относиться к этому с пониманием. Это понятно, зачем это делается. Так вы остановили забор материала, я так понимаю, да, в тот момент? Мы не сразу остановили, но практически сразу, когда мы поняли то, что не удается очень быстро привести в работоспособное состояние все системы, и мы вынуждены были объявить о том, что мы приостанавливаем работу. Мы не закрывали медицинские офисы. Медицинские офисы у нас в эти дни работали как справочное бюро. Софинформбюро сообщает, клиент мог прийти, просто уточнить хотя бы информацию. Потому что закрыться, это совсем, то есть повесить закрыто, это страшная история. Поэтому нет, люди работали, медицинские офисы работали, но мы приостановили прием биоматериала, да. И об этом тоже заранее написали, открыто рассказали. И когда мы восстановили, мы тоже об этом всем сообщали. Нам, несмотря ни на что, получилось выйти на показатели докризисные. И даже в этом году мы смотрим динамики увеличить. То есть
Спасибо нашим клиентам. Мы провели потом кампанию «Спасибо, что вы с нами». Я не думаю, что она была очень заметна, она была очень адресная. Тем, кто пострадал, было в зависимости от того, как они пострадали, предложены определенные бенефиты. Там, кому-то просто бонусы, если он в бонусной программе, кому-то какая-то дисконтная, кому-то сертификаты. Ну и во время кризиса, естественно, те люди, которые не получили вовремя и хотели забрать деньги, у нас это было четко, что да, конечно, мы возвращали деньги за неполученную информацию. Здесь совершенно точно мы поступили адекватно и вполне себе честно. У нас больше 1000 результатов были в этот период отданы, знаете, вот снимками телефона, экрана, компьютера в лабораторном комплексе. И, да, это 1000 там, в размере 30-60 тысяч, это маленький процент, но они видели то, что мы не врем. То, что вот, да, вот результаты, мы вам действительно не можем его доставить. Мы действительно сейчас делаем все, чтобы это быстро избежать, но вот таким образом у нас диджитал-отдел, получили мы запрос на, по-моему, ВКонтакте было сообщение, у девушки было ЭКО, ей нужно было очень точно узнать результат. И у нас весь диджитал-отдел поехал в лабораторный комплекс искать ее пробирку, чтобы сделать этот анализ, потому что это был очень важный для нее вопрос, и они там 3 часа в холодильнике провели, но нашли. Да, и мы отправили этот результат. И таких случаев было там порядка 1000. У нас был отдельный просто поисковый чат, в котором наш руководитель отдела по работе с брендами связала все лабораторные комплексы по всем странам, и мы туда бросали запросы, и люди старались, помогали, находили. Вы это освещали эту работу? Нельзя это освещать, это личные вопросы. Ну вот сейчас мы об этом можем говорить, там, на выступлениях можем об этом говорить, потом писали в каких-то колонках, но в тот момент говорить, посмотри, ну это будет очень плохо. Мы, в принципе, не правы в том, что не смогли уберечься от этой ситуации и рассказывать, посмотрите, какие мы герои. Нет, это просто человеческое поведение, понимание потребностей клиентов, не более. То клиенты и СМИ в основном вас поддержали в этой ситуации или были какие-то негативные ситуации, когда писали гадости или что-то такое? Клиенты, конечно, были и негативные комментарии, конечно, их было достаточно много. Здесь вопрос, и они всегда будут. Здесь вопрос, как с ними работать. СМИ не выставляли нам никаких оценок. В данном случае средства массовой информации, если с ними правильно общаться и с ними правильно разговаривать, они оценивать ситуацию не будут. Они будут правильно доносить и писать правду. У нас был смешной случай, я его тоже часто рассказываю, года 3 назад. МЧС распространила релиз, это вот до этой реформы нашей деятельности, маркетинговой и коммуникационной, о том, что сгорела лаборатория инвитро. А как он возник? МЧС распространила пресс-релиз, что на улице Нагатинская, дом 1, что-то сгорело. И пожар потушен уже все хорошо, но вот факт был. Средства массовой информации видят релиз, заходят в Google и пишут «Нагатинская, дом 1», там куча всего. Они такие, что самое известное? Инвитро. Получилась новость, что на юге Москвы сгорела лаборатория инвитро. Через 2 часа РЕН-ТВ написал, что взорвалась. Взорвала баллоны какие-то там газовые. Какие газовые баллоны? Что они там делают? Почему они взорвались? А для меня это было, я очень недолгое время работал в компании, я пришел на работу, звонок, причем на телефон коллеги, там она, по-моему, в отпуске, я беру трубку, здравствуйте, издание «Собеседник», скажите, пожалуйста, какие последствия пожара лабораторного комплекса, что вы будете делать, как вы будете с этой ситуацией справляться? А я мимо только что проходил, он стоит. Я говорю, подождите, пожалуйста, не кладите трубку. Бегу как сумасшедший на улицу, ничего там не горит. Звоню в лабораторный комплекс, спрашиваю, вы горели? Театр абсурда абсолютно.
нет, никто. Потом я выясняю, что это какой-то маленький склад на каком-то другом конце здания. Вот такой вот 5 на 5. Там был какой-то локальный пожар. За 10 минут его потушили. Там ничего не пострадало. Я рассказываю это все изданию «Собеседник» и иду в интернет. Смотрю, что там уже сообщений 50 о том, что мы взорвались. Я 4 часа звонил в ТАСС, потому что все пошло от них. Я никого там не знал на тот момент. Я дозвонился, они дали опровержение в 16:50. Ну, кому это опровержение нужно? Факт свершился. Да, мы, естественно, в 9 утра тут же по всем нашим внутренним каналам, нашим клиентам, на сайте, везде рассказали то, что все хорошо, потому что там потребитель, для него сгорела лаборатория, это звучит, сгорел один медицинский офис. Он не различает эти вещи. Он так спокойно это все воспринял, и, моя не сгорела. А вот для наших корпоративных клиентов такое сообщение, это, конечно, большой удар. Что им делать, куда им вести биоматериал, как им оказывать услуги. Поэтому мы это все быстро погасили, но в СМИ мы проиграли. Факт свершился. На юге Москвы взорвалась лаборатория инвитро. После этого как раз практически это совпало. Мы провели антикризисные тренинги, мы перестроили всю нашу работу. Мониторинг «Наш друг» и мое утро, и утро моих коллег начинается. Вот сейчас большинство людей, когда они просыпаются, они не в ванну идут, они вот так вот протягивают руку, берут смартфон и пролистывают социальные сети, что там за ночь написали. А в моем случае вот порядок тот же самый, только я еще захожу в медиалогию, обновляю, смотрю, что там, все хорошо, вот это вышло, вот это опубликовали, вот это новости я не знал, но вот хорошо все есть написано. И уже после этого спокойно могу собираться. Прививка дана великолепная. Это я теперь не расстанусь с комсомолом, а я не расстанусь там с мониторинговыми системами. Потому что оседлать волну – это самое главное в кризисной ситуации. Я хочу поблагодарить наших партнеров за гостеприимство, за роскошную площадку, которую нам предоставили для съемки. Наши партнеры – это Meeting Points White Gardens. Это новое премиальное бизнес-пространство с представительскими мини-офисами, переговорными конференц-залами и просторной деловой гостиной с кофе-баром, расположенной в деловом квартале на Белорусской. В бизнес-пространстве есть все для организации рабочего процесса с максимальным комфортом. В рамках одной площадки собраны все самые востребованные форматы рабочего пространства – офисное, представительское и событийное. Компетентный персонал окажет помощь в любом вопросе от услуг в сфере лайфстайл-менеджмента, организации и сопровождения деловых встреч и корпоративных мероприятий до делового туризма и консалтинга. Официальное открытие площадки состоялось 22 марта 2018 года. Компания Meeting Point оказывает услуги по управлению офисными площадями под ключ. На сегодняшний день в сети Meeting Point 2 премиальных коворкинга. Meeting Point Red Square, Охотный ряд 2, деловой центр Москва, и Meeting Point White Gardens, Лесная 7, бизнес-центр Белые сады. Вот я хотел сказать, какие вот ключевые принципы антикризисного пиара? На основе этого вашего... Как я долго и нудно это все рассказываю. Первая реакция должна быть мгновенна. И мгновенная реакция обеспечивает вам вот эту возможность оседлать волну. Второе, ключевые сообщения, которые нужны именно вам. Нужно донести максимально понятно. И тогда СМИ будут не придумывать, что происходит, там баллоны какие-то взорвались, как в том случае на юге Москвы, а будут говорить то, что нужно вам. Журналистов надо любить и ценить, потому что у них очень много работы, если это новостники, а в данном случае мы работаем именно с новостниками. У них очень много запросов, им нужно написать про вас и писать дальше. Это безостановочное конвейерное производство. Если мы в релизе или в нашем сообщении дадим мясо, дадим комментарий, дадим полную раскладку, ответим на незаданные еще вопросы, они с удовольствием это напишут, потому что материал должен быть максимально правильно по всем параметрам собранный. Следующее – это, конечно, вот круглосуточность. Дальше это сторителлинг в кризисных коммуникациях, потому что мы должны дотянуть внимание СМИ до выхода из кризиса. И
персонализация, если это нужно, иногда не нужно. Есть кризисные моменты, когда это не надо делать. Персонализация топ-менеджмента подключается. Если не нужно подключать, не подключается. Это разные истории. И, конечно, воспользоваться возможностью рассказать о себе. А когда все закончилось, нужно обязательно подвести итоги и поблагодарить за внимание и дать какие-то бенефиты, в том числе и средствам массовой информации, но не в плане, естественно, каких-то денег или там, материальных условий, а в плане хорошего взаимодействия, каких-то эксклюзивных новостей, просто поддерживать накопленные связи, потому что за этот момент, когда вам постоянно все пишут и звонят, надо сохранять эти телефоны и очень хорошо поддерживать эти сообщения дальше. После вот этой кризисной истории с Петей обращение к нам за комментариями по разным вопросам выросло на 50%. И для СМИ мы стали федеральным большим игроком. То есть, по сути, мы и так большой федеральный игрок. Но для средств массовой информации мы такими не были. После антикризисной кампании мы такими стали. Какими еще своими проектами вы гордитесь? Да вот всеми. Всеми. Я просто... Вот вместо перечисления, я сейчас их перечислю, я хочу вот на чем внимание немножко сконцентрироваться, потому что все наши проекты, они разложены не просто по коммуникационным темам, которые из бизнес-задач компании вырастают, а разложены еще по аудитории. Я на последнем Baltic PR Weekend очень внимательно слушал Елену Кохановскую и удивлялся, насколько совпадает то, что она говорила, с здравым смыслом и с тем, что мы тоже делаем. Пиар нынче должен быть кастомизирован, таргетирован и направлен на максимально узкие аудитории. Он должен быть географическим, потому что у нас очень большая страна, в которой очень большие разные совершенно особенности в регионах. У нас очень много групп внимания. Если я где-то сейчас на профессиональных мероприятиях выступаю, я всегда спрашиваю: поднимите, пожалуйста, руки, кто знает группу «Пошлая Молли». Там 3 человека поднимают. А кто знает певца Бублика? 3 человека, понимаете? Почему-то каждый раз. Или 4, 2, вот прям какая-то удивительная синхронность. Там и кто знает Аллу Пугачеву, все поднимают. Но вот Аллы Пугачевой больше нет. Ну, то есть она-то есть, но как вот этот медийный инструмент для всех, что-то для всех, такого больше нету. Может быть, будет, может быть, лет через 50 ситуация опять поменяется. Но сейчас у нас максимально узкие аудитории. Они совсем не пересекаются. Ваш подросток там, 15 лет и ребенок 9 лет вообще в разных мирах находятся. У них разные герои, у них разные, даже если это видеоблоги, разные компьютерные игры, разные музыкальные предпочтения. А уж подросток 15 лет и там женщина 50 лет – это совсем разные миры. И нету больше никакого адресного там, женщина 25 плюс с средним достатком. Вот нет такой аудитории больше. Так делать нельзя. Поэтому все наши проекты, про которые вы сейчас спросили, они у нас сегментированы. Есть более широкие. Например, вот мы сделали с московским комсомольцем, у нас был проект «Сокращаем персонал в килограммах». Мы наспор худели с редакцией московского комсомольца и департамент маркетинга инвитро. Очень простая, банальная история. Все худели, куча телешоу, куча проектов, но мы сделали обвязку совершенно другую. Во-первых, сокращаем персонал в килограммах. Мы распространили релиз, то, что департамент маркетинга инвитро сократится на 15%. Это вызвало автоматически внимание СМИ. И только во втором абзаце мы рассказывали, что он сократится не в количестве, а в килограммах. А на следующий день московский комсомолец выпускает свое сообщение, то, что они присоединяются к нашей акции и тоже сократятся на 15%. Этот заход обеспечил внимание к более-менее понятному и шаблонному проекту.
А дальше у нас было очень весело. Это был месяц очень веселый, потому что это очень веселые люди работают в этом издании. У нас были различные, как же это называлось, какие-то провокации. Мы приезжали к ним с гамбургерами и картошкой, они приезжали к нам со сладостями, потом с психологами, мы с майками размера S. То есть это была очень веселая игра, абсолютная геймификация, но это проект не про похудение. Он опять-таки про здоровые отношения к своему здоровью. Это не шейминг, это ничего. Мы не говорим то, что нужно быть 90-60-90, и тогда вы будете красивы. Нет, мы говорим то, что вы правильно будете питаться, будете думать о своем состоянии, и тогда вы будете долго жить. И жить долго не в старости, не долгая старость, а долгая активная жизнь. Он совершенно по другой, но в такой обертке. Понятно, что этот проект большой, массовый, его с удовольствием читало очень разное количество людей. Но мы сделали, например, совершенно другую историю. Есть такой сам издат «Батенька да вы трансформер», и мы сделали повесть, антиутопию про мир без медицины. Повесть называется «2068». И там в неком пространстве можем предположить, что это Россия, а может быть, это другая страна, мы не знаем. Нам здесь совершенно ничего не известно. Случилось условие, то, что у людей убрали знания о медицинском деле. И как быстро, всего за 50 лет, обратно в Средневековье окунается общество, потому что качественная медицинская помощь, она в основе общественных взаимоотношений. Вот такая повесть длинная, с великолепными. Яна Вагнер, популярная писательница-фантастка, ее написала. Иллюстрации Олега Пащенко, это культовый человек на рынке арт-дизайна и вообще великолепный иллюстратор. И такое издание, как «Батенька да вы трансформер», это, конечно, узкосегментированная история. Сейчас в мир коротких сообщений прочитать целую повесть, пусть и хорошо иллюстрированную, пусть и великолепно написанную, мало кто это будет делать. Но там очень хорошие цифры, ее очень хорошо читают, но в любом случае это очень-очень узкая аудитория. Сейчас у нас идет для болельщиков, есть очень популярные бои для Лига ICB. У нас идет акция «Настоящее мужское дело». Как раз мы разыгрываем билеты на финал лиги, перчатки с автографами бойцов. Бешеный успех среди аудитории. Просто великолепно. Она абсолютно попала в эту аудиторию. Но про эту акцию никогда не узнает человек, который этим не увлекается. И слава Богу, потому что для него будет другая история, которую мы ему преподнесем. И таким веером совершенно разных проектов. Сейчас у нас была, опять-таки, для офисных сотрудников повторяется акция «Не жди дедлайн». И на РБК мы сделали, сам с большим интересом читал, проект «Культура дедлайна». Не про медицину, вообще, как в разных странах происходит с дедлайном. Как в разных культурах это выстраивается. Там 4 популярных материала, трансляция с Печи Кучи. Есть такой японский, кстати, формат, в переводе с японского это «бла-бла-бла». Это интеллектуальные разговорные вечеринки с очень жестким таймингом, 20 слайдов по 20 секунд. И в Москве они 9 лет существуют, и они обладают очень верным комьюнити. Они ничего не делают для того, чтобы собрать 400 человек в будний день вечером в Москве. Они просто делают: у нас в такой-то день Печа Кучи, и 400 человек приходят так. Причем там регистрации больше 1000 всегда. И в это комьюнити мы тоже попытались вместе с этим спецпроектом в РБК «Культуры дедлайна» попытались зайти. Вчера это как раз все произошло с большим-большим успехом. И потому что даже наша эта спонсорская интеграция, она, во всяком случае, старались, и видно по реакции, что это получилось, она была максимально нативной.
Там никаких букв инвитро не было. Там просто был очень красивый, очень большой логотип акции «Не жди дедлайн». Но «Не жди дедлайн» — это не бренд, это не компания. Поэтому люди с большим интересом послушали 6 совершенно разных спикеров. И только один спикер что-то сказал про инвитро, и поэтому это было воспринято с благодарностью. Зритель был очень благодарен, то, что его не мучили рекламой, ему дали очень интересный контент. Там вчера был владелец книжного магазина «Ходосевич», Стас, вот я не помню фамилию, он просто книжный стендап прочитал. Это было дико смешно. Это вот зал просто лежал от хохота, и в этом всем рождается то самое позитивное восприятие бренда, который подарил им этот праздник. Люди ушли оттуда вечером уставшие, пришли к нам на этот формат и ушли оттуда довольные, счастливые, с улыбками. И вот таким образом мы можем выстроить в том числе позитивное восприятие нашего бренда, работая с точечными аудиториями, с точечными регионами. И не нужно уже давно делать все для всех. То есть, конечно, там какие-то классические истории, там может быть наружная реклама, какие-то форматы сообщений, они более-менее для всех ориентированы. Но это поддержание определенного уровня. Если вы хотите дальше привлекать внимание и выстраивать именно взаимосвязь с вашим клиентом, то максимально точечно. По-другому сейчас не работает. Я несколько вижу компаний, которые меняют свой подход к коммуникациям и делают это очень, на мой взгляд, здраво и грамотно. Значит, человек, который пришел в эти компании, может доказать, что это нужно делать. Какие 5 советов вы могли бы дать сегодня человеку, который вот делает первые шаги в карьере пиарщика? Читать. Вообще просто читать. Даже не пиар-литературу или маркетинговую литературу, просто читать. Очень мало сейчас читают люди, и это очень видно на том, как они разговаривают, и того, как они пишут. Не забрасывайте. Если делать первые шаги, у него есть время, он еще может почитать какие-то книги, в принципе, расширять свой кругозор. Второй совет, конечно же, внимательно следить, вот пошло говорить, внимательно следить за трендами, но можно по-другому это назвать, но суть остается та же. Следить за картиной. Если есть друзья разные, а человек, работающий в сфере коммуникации, должен уметь общаться с совершенно разными людьми. Узнавайте, спрашивайте, а кто вы, кто для вас лидер мнения, с кем вы общаетесь, к материалам кого вы прислушиваетесь, кто ваш любимый журналист, если такой есть у человека, кого вы слушаете, какую музыку, какие фильмы вы любите, какие программы вы смотрите. И составлять большой-большой круг знания медийного рынка и вообще рынка в целом. Потому что я тоже в какой-то момент, я молодой человек, но я приехал на Alpha Future People, у нас там был стенд, и там в веб-зоне моя бывшая коллега привела познакомиться с блогерами. А там было человек 15. Я очень мило с ними общался, это было очень весело. Мы уже отработали весь день в зоне технологий, и можно немножко было чуть-чуть поразвлекаться. Замечательно все это сделано. И потом я приезжаю и смотрю, кто это был. Для меня это был первый культурный шок, потому что это были дико популярные люди с миллионами подписчиков, с миллионами просмотров, с тысячами подписчиков. И мне тут, это было 3 года назад, до меня дошло осознание, что я должен это знать. Иначе как я, не зная этого всего, буду выстраивать? Да, для меня очень много шокирующего. Во-первых, взбодрись, Дима, ты должен в светлую старость еще рановато уходить, в неведение. А во-вторых, в этом интересно разбираться. Например, меня очень поразил рэпер Фараон. В первом случае отсутствием синтаксиса в его произведениях. Оказывается, сейчас можно без синтаксиса. Оказывается, для аудитории важно не то, как красиво написано сообщение, а о чем это сообщение.
И вот такое странное для меня, даже для меня, я не представляю, там для моей мамы, как это выглядит, или для бабушки, не дай бог. Ей лучше это не показывать. Но, значит, нужно как-то думать, почему это работает. И подстраиваться, потому что в том числе с этими людьми вам придется взаимодействовать. Меньше 5, но мне кажется, это основное. Спасибо. Спасибо большое. Вы смотрели программу «Пиар-директор». У нас в гостях был руководитель пресс-службы компании «Инвитро» Дмитрий Храпунов. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Ставьте лайки этому видео, если оно вам понравилось. С вами был Тимур Асланов. Пока.